в жанре мелодикламации, то есть это чтение стихов под музыку. Я считаю, что это совершенно разные пути, это разное направление между человеком, который пишет, просто пишет, и человеком, который пишет и читает, поскольку я чувствую, что когда я определенно пишу на какую-то музыку, либо для того, чтобы это потом записать, я чувствую, что происходит некое искажение текста и... Не знаю, как это объяснить, но это совершенно другое чувство и получается тоже какой-то другой текст. Называется, называется открытка. Такое счастье состоит из меня и постельного белья. Сидел, выцветал, лежал, выцветал, слыша эскалатор. От выхода до выхода, от дома к дому, от трамвая до ближайшего супермаркета, от еды быстрого приготовления до телевизора. Я неподвижно смотрю в угол комнаты. От моря, что было внутри, осталась лужа, в которой плавают открытки, подписанные черной гелевой ручкой. С особой радостью наблюдал за теплым снегом. Мне бы хотелось остаться наивным вот так. Все, что было до этого, не увидит свет. И вообще, это... держал, процветал. Спасибо.